Сегодня мы опять поговорим о «Segui il tuo istinto» – «Следуй своему инстинкту». Вот каталог. Данный продукт полностью натуральный, на основе извести, минералов и мраморного порошка. Сегодня мы посмотрим новый вид нанесения, который называется изношенный камень. То есть мы воспроизведем эффект камня, который использовался в течение долгого времени. Начинаем, естественно, с нанесения первого слоя, так называемого примуса. После того, как грунтовка высохла, мы можем перейти к нанесению первого слоя. Выбираем цвет из таблицы. В данном случае мы выбрали NA Gamma 2. Perché poi questo pannello ci servirà per la realizzazione di una foto. Quindi possiamo tranquillamente Мы можем начать нанесение первого слоя изношенного камня. Продукт должен иметь такую плотность, чтобы позволить удобное нанесение, чтобы его можно было намазать шпателем, как масло на хлеб. Мы обработали поверхность площадью 1,5–2 квадратных метра. Продукт еще влажный. Теперь мы обработаем его квадратным шпателем как можно равномернее. Потом поймем, почему. A questo punto ripartiamo nell'applicazione. Теперь опять начинаем нанесение внизу и сбоку. И у нас нет никаких проблем с добавлением, потому что, когда мы закончим нанесение, мы пройдемся еще раз зубчатым шпателем, и не будет видно никаких следов совмещения. Как вы видели, нанесение простое. Сначала распределяется продукт, потом он обрабатывается зубчатым шпателем, чтобы оставить эти следы. Расход в таких условиях составляет 1,5–2 килограмма на метр квадратный. Теперь продукт готов к полировке. Это видно по некоторым местам, которые становятся более светлыми. Это свидетельствует о том, что продукт высыхает. Если мы приступим к работе слишком рано, то можем снять часть продукта. Если будем слишком долго ждать, материал может стать слишком твердым, и будет сложно правильно выполнить работу. Надо найти этот момент, который зависит также от сезона. Бывает, высыхает раньше, в другой раз позже, но это является показателем. Можем начать прессовать. Ecco, questo è l'esempio di come deve essere, dopo la compattatura, il muro, per cui abbiamo una situazione... Это пример того, какой должна быть стена после прессования, с шершавыми или гладкими частями, именно как камень, который износился. Con degli spazi più ruvidi e degli spazi più lisci.
questo punto la parete è quasi asciutta. На этом этапе стена почти высохла. Если мы хотим получить глянцевый эффект, подошел момент, чтобы надавить с большей силой. Quindi Попробуем. qui abbiamo finito di... По окончании обработки у нас получился эффект изношенного камня. И когда стена высохнет, мы сможем перейти к обработке воском и получить конечный результат. Ma io seguo il mio istinto e ho un atto creativo, un momento di creazione. E mi immagino, come potete fare voi, di fare qualcosa di più. In questo caso voglio fare una Но faccia. я следую своему инстинкту. Хочу сделать здесь полоску с полированным камнем, как если бы в стене была маленькая ступенька, прислоненная каменная плита. Gradino, come una lastra di marmo, di pietra, Покажу вам, как это делается. vedere come si fa. Questa lavorazione l'ho fatta per dare un В suggerimento. качестве примера или совета покажу вам такую обработку. Мы можем сделать разные полосы, размещая их разными способами. Все зависит от фантазии. Possiamo fare diverse fasce, possiamo fare una fascia verticale, dipende dalla fantasia. La cosa bella è la facilità, quindi sulla prima mano di pietra Что хорошо, так это простота. На первый влажный или высохший слой изношенного камня наносим второй слой полированного камня. è passato il giusto tempo. Когда начинает светлеть, наступил момент для прессования. Ecco, è quasi asciutto. Слой почти сухой. Если хотим сделать его гладким, наступил момент увеличить давление. Ecco, qui possiamo vedere l'esatta differenza tra Здесь мы можем видеть разницу между изношенным камнем и полированным камнем. Здесь полностью гладкий и глянцевый, а здесь создается впечатление древнего, износившегося. di qualcosa che ha subito il passaggio del tempo. Si vede molto bene questo gradino che Хорошо видна эта ступенька, которая создает ощущение мраморной плиты, прислоненной к стене. a questo punto Наступил момент, чтобы перейти к нанесению воска. a questo punto В этот момент проходим тряпочкой, чтобы отполировать воск. qui siamo al termine di questa Мы заканчиваем это нанесение, которое, как видите, очень простое. una mano, questo passaggio, Один проход зубчатым шпателем и потом завершение. poi una chiusura. Quindi con questi Видите, следуя инстинкту, просто получить оптимальные результаты и сделать нужную толщину. sensori. E qui abbiamo fatto vedere come possiamo avere Здесь мы видели, как получить две толщины на одной стене. naturalmente Естественно, я предлагаю вам следовать вашему творческому порыву и делать как можно больше применений. Напоминаю, что все цвета нашей гаммы могут получаться путем применения того же самого процесса. la nostra cartella potete farli con questo sistema. Спасибо.